На конкурс дети читают и пишут стихи Зимарина Ольга, 11 лет, стихотворение «Вечер». А небо синее-синее, плывут по нему облака, вдали очень-очень красивая, течет голубая река, и слышится шелест деревьев, и птицы на ветвях поют, но скоро петь перестанут, закат уже тут как тут, закат оттенка алых роз душистый вечер нам принес. Все тихо и спокойно, душевно и привольно, и розы уже отцветают, и астры в тени засыпают. Погас последний солнце луч, и месяц вышел из-за туч.